Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу Миколаїв. Ви дивитеся програму Гаряча лінія. У студії працює журналіст Олександр Молодцов. Сьогодні ми будемо говорити про соціальні питання. Разом зі мною заступник начальника департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради, начальник управління фінансів Ірина Чорна. Ірина Іванівна, скажіть, будь ласка, перше питання напередодні 9 травня. Как міська влада будет допомагати нашим шановним ветеранам? Прошу. Смотрена выплата разовой денежной помощи к дню э, Победы. Из государственного бюджета э, уже проведена выплата согласно постановы Кабинета министров номер 147, которая утверждена 31 марта 2015 года. Выплата всем ветеранам увеличена на 10 она составляет: инвалиды войны первой группы получили 2835 гривен, гривень. инвалиды войны второй группы 2475 гривен, инвалиды войны третьей группы 2200 гривен, участники боевых действий 875 гривен, лица, имеющие особые заслуги перед родиной 2835 гривен, члены семей погибших, вдов умерших 440 гривен. И участники войны – 160 гривен. Нагадайте нам, будь ласка, а сколько у нас в Миколаеве есть участников войны? Сколько людей имеют право на такую помощь? Я хочу сказать, что в настоящее время в городе проживает около 147 пенсионеров. Среди них 15 тысяч ветеранов войны. Инвалидов войны – 1018 человек. Участников боевых действий – 2769 человек. Среди них осталось 543 сорок три учасника бойових дій Великої Отечественної війни і війни з Японією. Учасників війни сім тисяч дев'ятсот Хотілося б поговорити і про тих, хто зараз мусить захищати нашу країну, герої і учасники антитерористичної операції. Яку допомогу отримують вони від міської влади? Прошу. Депутатами городского света принята программа социальной поддержки участников АТО и членов их семей. Один из пунктов этой программы является компенсация за пользование жильем путем установки дополнительной льготы. По состоянию на 1 января 2015 года проведена выплата 206 семьям участников АТО, возмещено организациям, которые предоставляют жилищно-коммунальные услуги, и в этом году уже такую помощь получили 319 семей на общую сумму 72 тысячи гривен. То это фактично миска, помощь из міського бюджета, так? Да, это с местного бюджета. Эти выплаты проводятся именно с местного бюджета. Угу. Также еще хочу сказать, в этой программе предусмотрено 1 миллион гривен на выплату адресной, адресной денежной помощи, на изготовление, на, это материальная помощь, на компенсацию на изготовление технической документации проектов отвода земельного участка для индивидуального строительства. Тим, котрим вже будуть одвертатися земельні участки, їм буде виплачуватися матеріальна допомога в розмірі тисячі гривень. А чи багато звернулися людей саме з проханням надати цю земельну ділянку? Так. уже утвердили, мы материальную помощь будем выплачивать тем людям, которые уже утвердили эту проектную документацию, которую изготовили. И в данный на данный момент на прошлой сессии ну, 19 человек получили уже эту э, эти проекты изготовили и э, получили эти земельные участки. Эти 19 человек получат материальную помощь. Дякую. Сейчас следующий блок наших вопросов. мы поговорим о про субсидию. Але спершу хотів би попросити наших колег включити нам інформаційний сюжет. Напереда оформити субсидію можна на підставі двох документів, бланки яких вже відправлено поштою користувачам, їх заповнюватимуть лише один раз. Надалі субсидія буде подовжуватися автоматично. Обов'язковий відсоток платежу розраховується індивідуально для кожної сім'ї. Він залежить від доходів і розраховується за встановленою формою у фахівцями департаменту праці та соціального захисту населення. Держава буде відшкодовувати витрати на оплату воду, теплої газопостачання, водовідведення, електроенергії, вивезення побутового сміття для родин, які користують в побуті скраплений газ і тверде паливо, передбачено субсидію і для їх придбання. Субсидія не назначається на, всі, на всю, весь обсяг спожитих житлово-комунальних послуг, а є норми житлово-комунальних послуг, на які призначається субсидія. Про це треба пам'ятати. Пам'ятати треба, що це не значить, що скільки напалили світла, наприклад, 5 тисяч кВт. Да, і нам всі 5 тисяч буде призначено субсидії? Звичайно, ні. Вона буде призначена на норму, яка встановлена постановою Кабінету міністрів України. Хотілося б запитати вас, скільки коштів в бюджеті передбачено на виплати саме соціальні, включаючи і згадані нами субсидії? Прошу. Основной, основой социальной защиты ветеранов в городе Николаеве является городская комплексная программа «Социальная защита» на 2012-2015 годы. Тут состоится всех, так? Да, это все выплаты. Департамент труда соцзащиты населения выплатил в 2014 году 520 миллионов гривен. На этот год предусмотрено Департаменту труда 585 миллионов гривен. Тобто це ці кошти, які заплановані в бюджет і, і на пільги, і на виплати, і на підтримку, да, Так, і на компенсації дітям <гум> вот. ми побачили сюжет про субсидії. В принципі, мій колега вичерпно про них коротко розпарозказав. Як ви розраховуєте кількість сімей, які в Миколаєві мають право звернутися по таку субсидію, як вона зміниться? От зараз, фактично, в травні, вже п'ять днів. Фактично, діє новый тариф. Прошу. Получается, в том году у нас э, в отопительный сезон обратилось около 11 тысяч гривен граждан. В этом году мы Планируем, что обратится к нам 50-60 тысяч граждан. Но основная масса получения субсидий начнется в отопительный период. Это в октябре-ноябре месяце. В мае сейчас уже действует новый порядок назначения субсидий. И сейчас обращаются граждане за назначением субсидий. Но те, которые проживают в частном секторе, и у них сейчас нет отопления, может быть, если в квартирах проживают и отопление, также не, не будут оплачивать, то субсидия может не получаться на летний период. Поэтому им надо обращаться этим гражданам в октябре, в ноябре, когда будет включено отопление. Есть а, такое питание. Люди, которые побачили первый раз эти Відомості, які треба заповнювати декларації, у них виникають такі от сумніви і побоювання з приводу того, що там написано, що у випадку подання неправдивих даних відшкодовується пільга в подвійному розмірі. От поясніть докладніше, чим ризикують люди, тому що дехто може, наприклад, просто боїться заповнювати. заспокойте наших телеглядачей. Ну, я хочу сказать, что предусмотрено также, чтобы почтой пересылали эти заявления и декларацию для получения субсидий. Но у нас открыто 24 дополнительных пунктов приема граждан, которые э, могут обратиться и со специалистом, э, если не знают, как заполнять декларацию и заявление, хотя в декларации там есть образец заполнения, то есть детально все рассказано, как заполнять. Они могут просто обратиться к специалистам, чтобы на примере показали, что надо заполнять и как надо заполнять. Ничего сложного нет, но там именно надо заполнять все свои доходы. Если какие-то доходы упущены, то есть человек работает и при этом скрывает о том, что он работает, естественно, по сверке данных это будет выявлено. И вот эта переплата. Так, да, предусмотрена в законі, буде визрещена в двократному розмірі. Я це загласна закону. От зараз ми вже не перший раз говоримо про субсидії і не один сюжет ми вже підготували, але напевне, якісь все-таки є труднощі в цьому питанні. Можливо, люди звертаються з якимись типовими питаннями і до вас, як фахівців соціальної служби, які бувають які-небудь утрунення. -то тобто людина приходить і ставить одне і те саме питання. Чи еще наибольший камень спотыкания. Ну вопрос э, в том, чтобы все люди, которые прописаны в данном помещении, э, за них оплачивались коммунальные услуги. То есть, э, если человек где-то в командировке или находится где-то, учится в другом городе. Э, Член, член семьи. получается надо предоставить справку о том, где он учится и во всех коммуна... услугах, там где пользуются коммунальными услугами, надо выписать этого человека. то есть количество проживающих должно соответствовать количеству, которые в организациях, которые предоставляют жилищно-коммунальные услуги. Зрозуміло, ми напевно ще повернемося до питання субсидії. Шановні глядачі, я хотів би нагадати вам, що ми працюємо в прямому ефірі. і Ви можете приєднатися до нашої розмови, поставити питання нашому шановному гостю за телефоном 76 92 42. Прошу приєднуйтесь, якщо є питання. А я хотів би перейти до не менш такого актуального питання. От минуло, протягом минулої нашої передачі ваш колега, начальник транспортного департаменту, він. Іван Присяжний, він говорив, що з влітку змінюється порядок компенсації за проїзд. Фактично, пільги будуть для деяких категорій населення скасовані, і це відбудеться влітку. От підтвердіть або спростуйте цю інформацію, це дійсно правда. Я хочу сказать, что из государственного бюджета на компенсацию за льготный проезд льготной категории граждан в 2015 году выделено 23,6 миллионов гривен. Из них это компенсационные выплаты на льготный проезд автомобильным транспортом, компенсационные выплаты на водном транспорте, на железнодорожном транспорте и на льготы электротранспорта. Из них на водном транспорте предусмотрено 1 миллион гривен, на автотранспорте 800 тысяч гривен, электротранспорте 27 миллионов гривен и на железнодорожном транспорте предусмотрено также 1 миллион 76 тысяч действительно выплата производится на основании вот в электротранспорте на основании согласно инструкции о порядке учета пассажиров это он утвержден этот порядок еще в 1996 году номер 150 это из расчета 25 поездок на одного льготника а на работающего пенсионера 60 поездок идет также с 1 июня 2015 года Внесены изменения в закон Украины 28 декабря 2014 года. И на, иметь право на льготный проезд в городском транспорте будут иметь инвалиды войны, участники боевых действий, дети, инвалиды и лица, которые сопровождают их, инвалиды первой группы и те, которые их тоже будут сопровождать, инвалиды второй группы и инвалиды армии. Дякую. У нас звонок в студию. Прошу, вы в эфире. Вот у меня дети, ну, внук и дочка за границей. Муж у меня умер, сын у меня умер. Нет, это а прописанные они. А я когда ходила, мне сказали, а выпишите. Ну что я выпишу, если она там задницу моет, она приедет, а потом куда она пойдет? Как мне пропишут, значит я могу выписать. Ну пропишут ее потом, как Не. она приедет. Дело в том, что вы можете не выписать это временно э, на нее, вы можете не оплачивать за нее, за воду там, э, если у вас э, вы в коммунальных услугах э, на основании того, что она за границей находится, вы должны выписать их с коммуна, ее с коммунальных услуг. И потом, э, если кто-то остался и прописан в этой квартире, вы можете обратиться за назначением субсидий. Вот. Но э, если она не пользуется услугами, то вы за нее не должны оплачивать за эти услуги. Дякую. У нас еще один звонок. Прошу, вы в эфире. Алло, Я, меня интересует, ветеранам труда есть льготы на проезд? Ветерани труда користуються льготи на проїзд, і ця льгота буде діяти до 1 іюня 2015 року. З 1 іюня 2015 року ветерани труда будуть оплачувати повністю за проїзд. Це ті нововедення, які да. я напевно мав да. на увазі. Це у нас, Раз, якщо ми вже торкнулися теми транспорту, то я хотів би запитати, от ви навели як приклад методику розрахунку. А як розраховується як взагалі проходить процедура відшкодування? От у нас в місті є декілька фірм-перевізників, і вони подають дані щодо перевезення пільгового контингенту. Як далі? Я напевне це питання поставлю вам після паузи? Доброго вечора! Ви в ефірі Здравствуйте. вітаємо! Скажіть, пожалуйста, если проживаємо на дачі з мужем. а дочка одна в квартире. Вот. За коммунальные услуги я должна платить, вот газовая плита, там все остальное я не пользуюсь, она одна там живет. Дякуємо, зараз попробуем відповісти. Но если вы пользуетесь на даче какими-то услугами, то есть вы не можете доказать, что вы на даче проживаете круглый год, если у вас есть справка подтверждающая, что вы там находитесь, то вы за коммунальные услуги не должны платить. Вы можете предоставить справку, что вы там проживаете, тогда вы снимаете себя с оплаты за коммунальные услуги, и дочка только пользуется субсидией. Но так как э, вы все равно зимой проживаете в квартире, как я понимаю, то э, коммунальные услуги оплачиваются и на вас рассчитываются, и на вас тоже, и вы свои доходы также должны предоставить для получения субсидии. У нас щедрый глядач. Добрый вечер, вы в эфире. Прошу. Слушайте, скажите, вот я льготник, семья погибшего, но я не пользуюсь льготами на транспорт. Куда эти деньги идут? На транспорт э, э, мы оплачиваем только за тех, которые использовали свою, э, свое право на то, чтобы пользоваться транспортом. Ну, вот, то люди быть, на езды, да, просто. Те, которые ездят, и предприятие подает списки тех людей, которые проехали, вот только за тех людей мы проводим э, ну, предприятиям оплату. Якщо ви не користуєтесь транспортом, то за вас ми не платимо підприємцям. Це напевне буде моїм наступним питанням. Да? Я, мав, я торкнуся цього питання. У нас є декілька фірм-перевізників і вони зобов'язані відповідно до закону перевозити пільгу категорію громадян. А, і вони відповідно подають до органів соціального захисту свої розрахунки, скільки перев... скільки вони перевезли людей, і відповідно скільки вони мають отримати компенсацію. От поясніть, будь ласка, нам цей механізм в двох словах, тому що у нас це дуже актуальне таке питання. Ну на сесії городського совета прийнят порядок розчита з підприємствами, які перевозять автомобільним транспортом. Эти предприятия автомобильным транспортом и железнодорожным транспортом передают списки на основании фактически предоставленных билетов. То есть предприятия выписывают льготчиков, которые пользуются льготами на проезд и подают нам списки этих граждан, которые фактически проехали, сколько раз в месяц они проехали, они записывают данные. Согласно постановлению 117, наши районные управления социальных выплат и компенсаций сверяют информацию, которая содержится в нашем государственном автоматизированном реестре лиц, которые имеют право на льготы с информацией, которая поступает от предприятия. И в случае обнаружения разногласий не проводят расчеты до выяснения этих расч... разногласий которые вот, раз, разногласия, ну там То есть то... каже одну цифру, а в мисковой конкурме да. кажут трохи иншу Дело в том, что это идет с компенсация по городу Николаеву и те, которые лица вот, прописаны в селах где-то и у нас, их нет в нашей базе данных, мы не можем предприятию возместить за их проезд, хотя они пользуются также льготой и они имеют право на, льготную, на льготный проезд. А те, которые у нас в базе есть, и эти люди, получается, использовали свое право на льготный проезд, за них мы предприятию проводим... Разрахунку. Ру... Да, разрахун... Дякую. Витрование. У нас звонок. Доброго вечера, вы в эфире, слухаем вас. Добрый вечер. Виталий. У меня такой вопрос. У меня дети, дочка живет за границей с внуком. Сын живет тоже отдельно. Я живу одна, у меня трехкомнатная квартира. Но у меня стоят счетчики на воду, на газ. Не нужна субсидия, или я просто как сама себе экономлю, по счетчикам плачу и все. И субсидию можно не оформлять. Так как я ее понимаю, я не могу оформить, так как они здесь приписаны, но не живут. Ну... Дякую ему за питание, прошу. Да, и опять же, если э, дочка живет за границей, то э, есть справка о том, что она проживает за границей и не пользуется здесь коммунальными услугами. Если сын проживает где-то отдельно, ну в городе Николаеве, то э, он э, хоть работает, хоть не работает. Сейчас субсидия предоставляется всем. Если не работающий человек, пред, э, доход включается 1218 гривен. Вот. Но если в коммунальных услугах, за коммунальные услуги он, отсюда зависит санитарная норма, то есть если человек прописан один, то там идет санитарная норма на одного человека. Если с расчета, из расчета, что и сын прописан в этой квартире, то получается на два человека санитарная норма будет. И также субсидия будет назначаться или на одного человека, или на двух человек. Это вам надо проконсультироваться именно со специалистами, чтобы показать документы, какие у вас есть, и проконсультироваться со специалистами в районных управлениях. Сподіваюсь, вы отримали ответ на ваше вопрос. У нас черговый глядач. Прошу, доброго вечера. Добрый вечер. Видаем. Подскажите, пожалуйста, я сегодня вот Хотел подать документы на оформление субсидии, но у меня основной квартиросъемщик – моя супруга, и у меня документы не приняли. Правильно ли это? Сказали, что должна обратиться она. Правильно. За назначением субсидии обращается основной квартиросъемщик при предоставлении паспорта, потому что э, ну, субсидия назначается основному квартиросъемщику. Это согласно законодательству, правильно? Э, дякую. Через буквально місяць вже розпочнеться сезон відпочинку, тому хотілося б поговорити про те, як забезпечує міська влада санаторно-курортне лікування і оздоровлення пільгових категорій осіб. Прошу. Ну, я хочу сказать, что в 2014 году ветераны войны обеспечены санаторно-курортными путевками. Это 269 человек ветеранов войны получили санаторно-курортные путевки. В 2015 году путевки получили уже 9 ветеранов, но кроме этого, в городском, с государственного бюджета в городском бюджете выделено 600 тысяч гривен на приобретение путевок. 600 тысяч гривен. Это для оздоровления 157 ветеранов. Оздоровление начнется ветеранов в августе. Вот сейчас объявлен тендер на закупку этих путевок. Дякую. У нас глядач. Просимо. Доброго вечера. Вы в эфире. Добрый вечер. Виталий. Скажите, пожалуйста, льготы дети войны отнимут, как все отняли пельги или нет? Льготы на компенсацию на компенсационный проезд э, отменяется. То есть э, за э, льготы в транспорте вы, не будет льготы. То есть за проезд вы будете оплачивать полностью. А на жилищно комунальні услуги будуть льоготи у нас залишається дуже небагато часу, тому від мене прохання. Скажіть, будь ласка, куди звернутися нашим глядачам, які зараз не встигнуть поставити питання, де вони можуть отримати додаткову інформацію щодо субсидій? Ну я хочу сказати, що в управлінні соціальних виплат е, центрального району треба звернутися до декабристів 25, Телефон 36 13 53. Управление социальных выплат Ленинского района, Николаевская, 17, телефон 220039. Управление социальных выплат Заводского района, Мореходная, 9, телефон 341164. Управление социальных выплат Корабельного района, Новостроенная, 1, телефон 600889. По всем интересующим вас вопросам, вы можете обращаться по этим телефонам. И еще хочу сказать, что если человек обратился до конца мая, то субсидия будет назначена с 1 мая. Не торопитесь. Вот если 5 число наступило и все пришли за назначением субсидии. Дякую. Мы до этого повернемся, наверное, в наших наступных социальных программах, а на разе час программы. Гаряча лінія вичерпана. У студії працював Олександр Молодцов. гість студії, заступник директора департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради, начальник управління фінансів Ірина Іванівна Чорна. Дякую вам за коментарі. Сподіваюсь, ви ще прийдете до нас в гості. Дякуємо за увагу. До побачення.